Блок питания персонального компьютера преобразует сетевое переменное напряжение 220 вольт 50 Гц, постоянное напряжение плюс 3,3, плюс 5 и плюс 12 вольт, которые используются для питания цифровых схем, двигателей дисковых накопителей и вентиляторов. Блок питания является одним из самых ненадежных устройств. По статистике, блоки питания чаще всего выходят из строя. Неисправный блок питания может помешать стабильной работе системы, а также повредить ее компоненты. Все узлы блока питания расположены в металлическом корпусе, который состоит из основания и съемной крышки. На дне основания установлена печатная плата с электронными компонентами, которые крепятся 4 винтами. На боковой стенке закреплены вентилятор, предназначенный для охлаждения электронных компонентов, сетевая вилка, на которой подается сетевое напряжение, и розетка, с которой может быть подано питание на монитор. Вилка и розетка имеют 3 контакта – фаза, нейтраль и земля. К земле подпаян проводник, соединенный винтом с корпусом. Рассмотрим принцип работы и основные электронные компоненты. Питающее напряжение 220 вольт по 2 проводам подается на плату и проходит через входной фильтр, устраняющий кратковременные скачки напряжений и импульсные помехи. На данной плате элементы фильтра не установлены производителем. Подача тока осуществляется через гладкий предохранитель защитного отключения схемы в случае ее выхода из строя. Фильтрный резистор, ограничитель пускового тока. Далее переменное напряжение поступает на мостовой выпрямитель, состоящий из 4 диодов. Выпрямленное диодами напряжение сглаживается 2 электролитическими конденсаторами. Параллельно каждому конденсатору фильтра подключены резисторы, необходимые для ускоренного разряда емкостей фильтра при выключении питания. С конденсаторов напряжение поступает на 2 силовых транзистора, работающих в ключевом режиме. Транзисторы закреплены на радиаторе, так как во время переключения выделяют тепло. Также на радиаторе закреплен ключевой транзистор автогенераторного вспомогательного источника. Транзистор управляет поступлением энергии в трансформатор, которая затем через выпрямительные диоды и конденсаторы фильтров поступает в нагрузку. Автогенераторный вспомогательный источник формирует 2 напряжения. Начальное напряжение питания контроллера широтной импульсной модуляции, микросхемы TL494 или ее аналога. И напряжение питания дежурного режима плюс 5 вольт, которое постоянно подается на материнскую плату через 9-й контакт главного разъема. Переключаемые шим-контроллером силовые транзисторы регулируют поступление энергии в первичную обмотку силового импульсного трансформатора. Напряжение, формируемое во вторичных обмотках трансформатора, для выпрямления проходит через диодные сборки. Для отвода тепла, выделяемого в диодах, при протекании через них больших токов, используется радиатор. После выпрямления ток каждого канала проходит через дроссель групповой связи, обеспечивающий стабилизацию в зависимости от распределения нагрузки. Далее происходит фильтрация выпрямленного напряжения и подача на разъемы. Фильтр каждого канала состоит из конденсатора и дросселя. Для канала 3,3 вольт используется дополнительная схема стабилизации напряжения. Запуск формирователя выходных напряжений осуществляется подачей на вход
PS-ON низкого логического уровня. Для оповещения системы о достижении выходными напряжениями номинальных значений на линии PowerGood формируется сигнал высокого логического уровня. На неисправном блоке питания PowerMaster FA5 покажем этапы диагностики и ремонта. Посмотрим, как проявляется неисправность данного блока питания. Для этого подключим его к сети переменного напряжения 220 вольт. И, нажав кнопку на задней стенке корпуса, включим блок питания. С помощью цифрового мультиметра произведем измерение выходных напряжений блока питания. Устанавливаем переключатель мультиметра в положение измерения постоянного напряжения с верхним пределом 20 вольт. К общему проводу блока питания подключаем соответствующий щуп мультиметра. На 9-м контакте главного разъема, к которому подключен фиолетовый провод, измеряем напряжение питания плюс 5 вольт дежурного режима. Напряжение соответствует норме. Для запуска формирователя выходных напряжений подаем сигнал логического нуля на контакт PS-ON, для чего устанавливаем перемычку, замыкая зеленый провод на землю. Измеряем выходные напряжения. Напряжение дежурного питания соответствует норме. Напряжение плюс 12 вольт, желтый провод, отсутствует. Напряжение плюс 5 вольт, красный провод, отсутствует. Напряжение плюс 3,3 вольт, оранжевый провод, также отсутствует. Не вращается вентилятор блока питания. Выключаем блок питания и отключаем его от сети. Откручиваем 4 винта и снимаем крышку. Далее демонтируем вентилятор. Откручиваем винты, крепящие печатную плату к основанию. Вынимаем печатную плату из корпуса. Удаляем пыль, накопившуюся во время эксплуатации. Производим внешний осмотр печатной платы и электронных элементов. Среди элементов вспомогательного источника питания обнаруживаем вздутый конденсатор цепи плюс 5 вольт дежурного режима и потемневший резистор цепи питания шин-контроллера. В выходных цепях вспомогательного источника питания могут быть повреждены другие элементы. Также может быть неисправна микросхема шин-контроллер K7500. Осматриваем другие электронные элементы. Устанавливаем переключатель мультиметра в положение для измерения сопротивления с верхним порогом 200 Ом. И измеряем сопротивление потемневшего резистора в цепи питания шин, которое должно равняться 22 Омам. Измеренное сопротивление не соответствует нормальному значению, резистор неисправен. Устанавливаем переключатель мультиметра для измерения падения напряжения на диодах. Сначала подключаем щупы мультиметра в прямом направлении. Далее подключаем щупы в обратном направлении. На экране в обоих случаях индицируется единица, что говорит об обрыве диода. Проводим измерение параметров других элементов вспомогательного источника питания. Произведем замену всех выявленных неисправных элементов автогенераторного вспомогательного источника питания. Для удобства работы отпаиваем провода, соединяющие плату с разъемом на стенке корпуса.
Выпаиваем вздутый электролитический конденсатор 680 микрофарад, 16 вольт, стоящий в цепи плюс 5 вольт дежурного питания. Далее выпаиваем неисправный диод, с которого подается питание на шим-контроллер. Выпаиваем электролитический конденсатор 47 микрофарад, 50 вольт, стоящий в цепи питания шим-контроллера. Выпаиваем резистор, через который питание от выпрямительного диода подается на микросхему шим. Устанавливаем новый диод в цепи питания шим. И припаиваем его. Соблюдая полярность, устанавливаем электролитический конденсатор 1000 микрофарад, 16 вольт в цепи плюс 5 вольт дежурного питания. Припаиваем выводы к контактным площадкам платы. Счищаем излишки припоя и флюс между контактными площадками для предотвращения замыкания. Устанавливаем электролитический конденсатор 47 микрофарад, 50 вольт в цепи питания шим-контроллера. Припаиваем выводы конденсатора. Произведем проверку выходных цепей вспомогательного источника питания. Припаиваем провода сетевого разъема. В качестве нагрузки канала плюс 5 вольт дежурного питания используем лампочку 6,3 вольт. Подключаем лампочку к главному разъему. Подключаем блок питания к сети и включаем его. Измеряем напряжение в цепи питания шим-контроллера, которое должно быть на уровне от 12 до 30 вольт. Напряжение соответствует норме, вспомогательный источник функционирует нормально. Так как были неисправные элементы цепи питания шим, необходимо произвести проверку микросхемы. Сначала рассмотрим процесс проверки контроллера широтной импульсной модуляции на исправном блоке питания LinkWorld LPF2250. Шим-контроллер выполнен в виде микросхемы типа TL494 в пластиковом DIP-корпусе с 16 выводами. Выводы микросхемы нумеруются от ключа против часовой стрелки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и так далее. Для проверки микросхемы необходимо выпаять резистор, соединяющий четвертый вывод с общим проводом с землей, и установить вместо него перемычку. Далее от внешнего стабилизированного источника питания на 12-й вывод микросхемы необходимо подать напряжение от 12 до 30 вольт. Минус от источника питания необходимо подключить к общему проводу схемы. Плюс источника питания необходимо подключить к 12-му выводу микросхемы. Отпаиваем резистор, соединяющий четвертый вывод с общим проводом. Устанавливаем вместо резистора перемычку, замыкая четвертый вывод на землю. Подключаем минусовой провод внешнего источника питания. Припаиваем провода к контактным площадкам платы. Плюс внешнего источника питания припаиваем к 12-му выводу микросхемы. Подаем напряжение питания 12 вольт, для чего подключаем источник к сети.
Исследование формы сигналов на выводах микросхемы производим с помощью осциллографа. Измерения проводим относительно седьмого вывода микросхемы, соединенного перемычкой с общим проводом. Один щуп осциллографа соединяем с общим проводом схемы, другой подключаем к исследуемому выводу. На пятом выводе исправной микросхемы задающим генератором формируются пилообразные импульсы. На восьмом выводе видим наличие прямоугольных импульсов широтно модулированной последовательности, управляющей одним из силовых транзисторов. На 11-м выводе вырабатывается вторая последовательность широтно модулированных импульсов. Таким образом, об исправности микросхемы свидетельствует наличие пилообразных импульсов на пятом выводе и модулированных прямоугольных импульсов на 8 и 11 выводах. Произведем проверку микросхемы К7500 в блоке питания PowerMaster FA5. Выпаиваем резистор, соединяющий четвертый вывод микросхемы с общим проводом. Вместо резистора устанавливаем перемычку и подключаем минусовой провод внешнего источника питания. Подключаем плюсовой провод внешнего источника питания. Припаиваем провода к контактным площадкам платы. Подаем на микросхему питания плюс 12 вольт, подключив источник к сети, и производим исследование формы сигналов на выводах микросхемы. На 12 вывод микросхемы подается постоянное напряжение плюс 12 вольт. На пятом выводе отсутствуют пилообразные импульсы задающего генератора. На восьмом выводе не вырабатываются прямоугольные импульсы широтно модулированной последовательности. На 11 выводе прямоугольные импульсы также отсутствуют. Микросхема является неисправной. Отключаем внешний источник питания от сети и отпаиваем провода, подключенные к плате. Устанавливаем на место резистор. Так как микросхема неисправна, ее необходимо заменить. Произведем замену неисправной микросхемы К7500. Для выпаивания неисправной микросхемы используем термовоздушную паяльную станцию. Наносим флюс-пасту на выводы микросхемы для предотвращения окисления контактных площадок платы. Направляя поток горячего воздуха на припаянные выводы микросхемы перпендикулярно плоскости платы, нагреваем до расплавления припой на контактных площадках. После расплавления припоя вынимаем микросхему. Устанавливаем исправную микросхему типа TL494. Паяльником припаиваем выводы микросхемы к контактным площадкам. Удаляем остатки флюса. Проверим работу микросхемы после замены. Устанавливаем новый резистор, через который на микросхему подается питание. Припаиваем выводы резистора.
Припаиваем на место провода, соединяющие плату с разъемом на корпусе. Включаем блок питания и измеряем напряжение на выводах микросхемы. На 12-й вывод подается напряжение питания. Напряжение соответствует норме. На 14-м выводе микросхемы проверяем наличие стабилизированного напряжения плюс 5 вольт. Микросхема функционирует нормально. Собираем блок питания. Устанавливаем и закрепляем плату. Закрепляем вентилятор. Закрываем блок питания крышкой и закрепляем ее винтами. Произведем заключительную проверку блока питания. Включаем блок питания. Подключаем жесткий диск. Запускаем формирователь выходных напряжений. Измерим значение выходных напряжений. Напряжение плюс 5 вольт дежурного питания соответствует норме. Напряжение плюс 12 вольт желтый провод соответствует норме. Напряжение плюс 5 вольт красный провод соответствует норме. Напряжение плюс 3,3 вольт оранжевый провод соответствует норме. На контакте PowerGood вырабатывается сигнал логической единицы, напряжение 5 вольт. Напряжение минус 12 вольт, синий провод, также соответствует норме. Все напряжения блока питания вырабатываются, и их значение находится на необходимом уровне. Блок питания исправен.